Итак, всем привет! У нас появились какие-то непонятные звуки в задней крышке багажного отсека, то есть в ляде. При езде сзади начинается какой-то скрип и писк. Данный скрип может появляться в некоторых местах, например, вот в этих завесах. Я смотрел завесы, один завес и второй завес. То есть проверил на движение, проверил на открывание, шатал, нареканий нету. Завесы у нас нормальные, как бы сказать, они не отошли. Вот здесь тоже они не отошли, работает, скрипа здесь нет. То есть я выявил, что скрип происходит вот этой части, в самой части, где закрывается наша дверь, задняя дверь. Здесь вот такой крюк, то есть при закрывании двери, вот, он запирается. И видимо, вот, запирается, в принципе, и видимо, со временем он износился. То есть при движении он здесь, как бы сказать, неплотно стоит и начинает болтаться. Вот можно видеть, он ходит, немного есть люфт. Вот. Можно, конечно, купить данный переключатель, но мы попытаемся сделать это другим методом. Может, на что-нибудь получится. То есть, что мы делаем? Какие есть варианты решения этой проблемы? Для начала мы попытаемся открутить вот эти болты и подвинуть его немного дальше, в левую сторону. При подаче влево наш крюк, вот этот, будет сильнее прижиматься и не даст свободному ходу. То есть, если он сюда нажмется, никаких лишних движений не должно быть. Он придавит его и будет стоять на месте намертво. Берем инструмент и пытаемся открутить наш крюк. Вот этот инструмент. Один болт открутили, откручиваем второй. Так, немного открутили, есть свободный ход. Теперь немного подаем в левую сторону, то есть сюда, и закручиваем. Так, все закрутили. Теперь наша дверь не будет подавать никаких звуков, писка не должно быть. Если при таком способе тоже начинает скрипеть, тогда есть второй способ. Он практически помогает на 100%, ну, ненадолго. То есть берем изоленту и наматываем вот здесь 2-3 шара. То есть для удобства можно взять вот такую головку, наматывать сначала на головку. Вот мы намотали, немного отрезаем. И теперь пробуем тут, наматываем 2-3 шара. Два. Давайте еще третий. Как бы так. И сюда заматываем. Как я говорил, такой способ эффективный, но он
действует ненадолго. Через каждый там месяц, может даже меньше, снова нужно наматывать. Вот такой лайфхак. Если кто знает другие методы решения данной проблемы, пишите, делитесь. Очень будет полезно. Всем пока.